Привет, дорогие друзья! Сегодня настало время для 4-го урока нашего курса. Вы уже можете много о себе рассказать. Вы уже можете рассказать о своем расписании, о своей работе, задать собеседнику вопросы и ответить на них. Вы также уже знаете, как работать с цифрами, как узнать цену и как вообще ориентироваться в этом мире странных французских цифр. Теперь мы еще немножко с вами попробуем понять, как же вести себя в административных всяких заведениях французских, да, как заполнить правильно анкету, где бы то ни было. Если вы приезжаете во Францию на курсы французского или, не знаю, возможно, даже где-нибудь на таможне вас могут попросить заполнить формуляр, но, конечно же, он может быть на английском, но хорошо бы тоже уметь это делать на французском и также уметь спросить у своего собеседника информацию на французском, информацию о нем, oui, donc voilà, s'informer sur l'identité de quelqu'un. C'est parti. Voilà. Вы, например, можете увидеть такой формуляр d'inscription, где первая строчка будет называться «non». Non. То есть это носовой звук. Пишется nom, но произносится non. Quel est votre nom? Quel, какой, et есть ваша фамилия. Non. Non — это фамилия. Nom de famille. Да, здесь легко спутать с английским. Nom de famille. Quel est votre nom? Какая есть ваша фамилия? Votre, ваша. И вы можете ответить mon nom, моя фамилия, да, фамилия мужского рода. Mon nom est Ivanova. D'accord. Следующий может быть вопросик. Prénom. То есть фамилия, да, а prénom, как prénomen, это уже имя, прозвище. Prénom. Quel est votre prénom? Mon prénom, c'est Maria. Mon prénom, c'est Maria, oui. Et quel est votre prénom? Чувствуете разницу, да? Comment tu t'appelles? Это вообще на «ты» с человеком, так немножко фамильярно мы общаемся с ровесником. Quel est votre? Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? Как вас зовут? Это уже стандартный, да, способ такой, очень вежливый, спросить, как вас зовут. А формальный способ, какое есть ваше имя? Quel est votre prénom? Где не забываем, это у нас глагол être. Quel est votre prénom? Alors, quel est votre prénom? Mon prénom, c'est Maria. Et quel est votre prénom? Какое ваше имя? Дальше будет графа. La date de naissance. Дата рождения. La date de naissance. Соответственно, какой мы здесь можем задать вопрос? Попробуем сконструировать этот вопрос. Какая есть ваша дата рождения? Quel est, да, quel est сливается, quel est votre, ваш, ваша, род здесь не меняется. Quelle est votre date de naissance? Quelle est votre date de naissance? Соответственно, здесь уже, когда речь идет о мой, моя, здесь род меняется. Здесь мы ориентируемся только по артиклю. То есть date de naissance, она la date de naissance. Соответственно, мы всегда la будем заменять на местоимение женского рода. Да? Моя дата рождения. Ma date de naissance. Если у нас le prénom мужского рода, то мы будем заменять это на местоимение мужского рода. Mon prénom. По-французски мы смотрим просто на артикль и заменяем его на подходящее местоимение. Alors, ma date de naissance, моя дата рождения есть ma date de naissance le 9 août 1994. Le 9 août 1994. Попробуйте понять, когда это le 9 août 1994. Et quelle est votre date de naissance?
Запишем прямо сейчас вашу дату рождения. Quelle est votre date de naissance? Voilà. Чтобы ответить на вопрос «Quelle est votre date de naissance?», нам, конечно же, нужно знать месяцы. Они не такие сложные по-французски. Январь будет у нас janvier. Janvier. Повторяем вместе сразу, чтобы тренироваться. Janvier. Февраль. Février. Février. ER всегда нам дает звук «э». Это мы помним еще по глаголам первой группы. Janvier, février, mars, как шоколадка Марс. Да, вот именно как шоколадка Марс с буквой «с» на конце. Исключение. Janvier вместе. Février, mars. Avril, avril. Voilà, avril. Janvier, février, mars, avril, май, mai, потому что а и это всегда звук э. Повторили вместе. Mai, теперь быстро вместе. Janvier, février, avril, mars, mai. Лето. Июнь. Здесь тоже все по правилам чтения. Жу и звук носовой как в 5, как в 20. Juin, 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 июль. Песня. Жу, также по слогам жу, дальше звук й. Жуи. Помните, что и две л это звук й, как в слове йогурт, йод, йошкар-ола и так далее. Й. Жуи. То есть здесь нужно внимательно. Пожалуйста, эту рекомендацию я подчеркиваю. Я буду ее спрашивать в ваших домашних заданиях. Так, запишу. Месяцы. Произнести. Итак. Juillet. Тренируемся сейчас, чтобы все получилось хорошо сразу. Juillet. Е-т дает нам тоже звук «э». Juillet. Juin. Juillet. Август самое легкое. Ут. Просто ут. А как оно пишется? Да, пишется странно. Запоминаем как иероглиф. Ут. Пожалуйста, не спрашивайте меня, откуда эти домики. Ладно, расскажу, что домики откуда. Секрет. Все французские домики оказываются во французских словах там, где этимологически, то есть исторически, да, там раньше, в более древних пластах языка, в частности в латинском языке, стояла «с». Потом французы перестали эту «с» произносить, а где-то в эпоху Возрождения очнулись и такие, что же происходит, куда мы дели «с», почему мы оторвались от латинских корней, и такие говорят, ну, как бы возвращать «с» уже странно, поэтому просто будем ставить там домики, где раньше была «с». Ну, как бы, чтобы просто мы не забыли вообще, откуда наш французский язык быть, есть, пошел. Вот, то есть вспомните, да, по-английски «August», по-русски «Август». Там вообще этимологически есть «с», во французском нету, зато есть домик. Ут. Ут. Вообще мой любимый месяц. Такой, так легко произносится. Ут. Вместе. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août. Дальше все более-менее предсказуемо. Сентябрь. Septembre. ЭМ дает звук «он». Не забываем, что это звук «ан». Звук «ан» нам дает АН, АМ, ЭН, ЭМ. Да, вот этот ЭМ наш и встречается как раз в септембр. Бр, как бр. Септембр. Октябрь. Октябрь. Тоже так бр. Октябрь. Ноябрь. Новембр.
novembre, звук «en», бр, новембр, ноябрь, естественно, и декабрь, décembre, décembre. Теперь вы можете назвать вашу дату рождения, число, месяц, год. Год был в прошлом уроке, да, вот эти 1900, 1900, 1900, как скороговорочку сказали, и дальше поехали все наши цифры. Дальше у нас может в формуляре идти nationalité, la nationalité, национальность или гражданство, да? Вообще национальность имеется в виду гражданство по-французски. La nationalité. То есть, если у человека французский паспорт, он пишет français, française, абсолютно неважно, да, откуда он приехал или откуда его родители. La nationalité. Voilà. Соответственно, как мы зададим вопрос? Какая ваша национальность? Quelle est votre nationalité? И как мы ответим? Если la nationalité, то мы какое возьмем местоимение? Ma или mon? Конечно же, ma, да? Женский род, артикль женского рода и местоимение женского рода. Ma nationalité est russe. Моя национальность русская. Ma nationalité est russe. То есть можно сказать je suis russe, а можем сказать моя национальность русская. Ma nationalité est russe. Voilà, d'accord. Дальше, l'adresse. L'adresse. Несмотря на то, что L апостроф, нам непонятно какой род. Сейчас с этим разберемся. Во-первых, как мы зададим вопрос? Какой ваш адрес? Ну, мы уже все, мы уже эксперты. Какой? Как будет какой? Quel есть, да? Quel est ваш? Votre адрес? Адрес. Поняли, да, почему мы не сказали quel est votre l'adresse? Так нельзя. Потому что эти местоимения, эти все маленькие словечки votre, mon, ma, они идут вместо артикля. То есть либо артикль, либо ваш, ваша, мой, моя. Да? Поэтому следите за этим. Сам по себе l'adresse, а если ваш адрес, то votre adresse и только так. Окей? Quelle est votre adresse? Как мы ответим? Что мы выберем? Ma или mon? Потому что l'adresse, L апостроф, непонятно, какого рода это слово. Соответственно, нам даже, честно говоря, не нужно это знать, потому что если слово начинается с гласной, адрес, то мы автоматически ставим mon, даже если адрес женского рода. Почему? Чтобы было красиво. Потому что ma адрес некрасиво. А mon адрес, да, вот эта N, она перебрасывает мостик к гласному и красиво. То есть французы готовы поступиться грамматикой, использовать местоимение мужского рода, там, где женский род, ради красоты. Вот так. Вот поэтому французский такой, какой есть. И нас спросят, quel est votre adresse? И мы ответим, mon adresse. И мы начинаем с номера дома. То есть это чуть-чуть такой, мне кажется, старомодный способ говорить адрес. Типа я живу в доме 30 по улице Тверской. Да? Или, да, вот я проживаю в доме 15 по Невскому проспекту. То, что мы сейчас по-русски говорим, мой адрес Невский проспект, дом 125. Это чуть-чуть такой уже юридический язык, как будто бы, да? Скорее, раньше люди предпочитали сначала говорить дом, а потом по какой улице. И по-французскому это осталось, да? J'habite 30, например, я живу 30, без всяких артиклей, без ничего. J'habite 30 rue Tverskaya. Я живу в доме 30 по улице Тверской, но здесь мы по-французски просто, извините, лепим вот так слова друг к другу. J'habite 30 rue Tverskaya à Moscou. Et toi? Или quelle est votre adresse? Quelle est votre adresse? Сформулируйте для себя сейчас, потом домашку будет легче выполнять.
quelle est votre adresse? Tu habites où? Voilà. 30, 50, 100, rue, quelle rue, etc. Дальше. Номер телефона. Le numéro de téléphone. Le numéro мужского рода слова, номер, он мой. Потом номер кого, чего. По-французски этот замечательный предлог de показывает отношения между словами, вещами, людьми, вещами и так далее. То есть de это как родительный падеж. Номер кого, чего. Телефона. Le numéro de téléphone. Quel est votre numéro de téléphone? Повторите теперь за мной. Еще раз. Какой ваш номер телефона? Как эту фразу сделаем? Quel est votre numéro de téléphone? Quel est votre numéro de téléphone? Ну, как ответим? Конечно, если le numéro de téléphone, используем mon, и получится у нас mon numéro de téléphone et 04, 32, etc., etc. Предлагаю нам потренироваться с номерами телефонов. Это уже домашнее задание начинается у нас здесь. Я вам продиктую несколько номеров телефонов. Вам нужно будет их записать, потому что в домашке были ошибки. Да? Нужно еще потренироваться. Итак, поехали. Да, вот у меня спросили, например, Мария, quel est votre numéro de téléphone? И я отвечаю, mon numéro de téléphone est 01 45 48 20 31. 2. Quel est votre numéro de téléphone? Mon numéro de téléphone est 06 40 09. Нет, не 09. 08 85 96. Maria, quel est votre numéro de téléphone? Mon numéro de téléphone est 04 78 80 59 01. Et quatrième. Maria, quel est votre numéro de téléphone? Mon numéro de téléphone 07 78 80 91 92. Voilà. Oui, d'accord. Так, пока потренируемся немножечко. Теперь предлагаю вам, это тоже домашнее задание, послушать диалог и выписать вопросы с quel, да, вот эти. Нам нужно будет выписать вопросы, которые работник, l'employé de la médiathèque, работник медиатеки, задает студентке. Activités 4, 5 et 6. Mademoiselle? Bonjour monsieur, c'est pour une inscription. Voilà mon passeport, une photo et mon formulaire d'inscription. Bien, merci. Oh! Oh, mon café! Je suis désolé. Votre nom? Martinez? Prénom? Diane? Quelle est votre date de naissance? Le 3 ou le 9? Le 9. C'est le 9 février 1995. Bien. Nationalité française? Oui. Ah, quelles sont vos coordonnées? Quelles sont vos coordonnées? Да? Здесь вместо votre используется во, множественное число. Соответствующий глагол être и слово координаты. Quelle est votre adresse? C'est le numéro 30? Oui, j'habite 30 rue du Jura. Et quel est votre numéro de téléphone? C'est le 03. Voilà, нужно будет выписать, значит, вопросы, которые работник задает студентке. Здесь из сложности может быть слово coordonnées. Я его заранее вам напишу, чтобы вы не ошиблись. Voilà.
D'accord. Мгм. Дальше, если вас спросят, какой ваш email-адрес, ну, бывает такое, вы можете его написать, а вдруг придется продиктовать по телефону или просто продиктовать человеку, который записывает. Соответственно, буквы, да, вы произносите как бы в обычной манере. Если там они, скажем, странные или плохо слышны, то вы можете прибегнуть к такому способу, которым мы пользуемся в русском языке, типа «о» comme Ольга, «о» как Ольга, «л» comme L'Oréal или M comme Laure, но лучше использовать имена, конечно, или B comme Boris, je ne sais pas, K comme Christophe или K comme Catherine, voilà. То есть можно использовать имена, comme это как, да, сравнение. Собака по-французски будет arrobase, то есть arrobase gmail.com или arrobase yandex.ru. Точка будет point, да, как мы уже поняли, point. Тире, так и будет тире. Если это нижнее подчеркивание, то это будет тире ба. Если это слэш, то так и будет слэш, etc. Давайте потренируемся. Я вам сейчас продиктую несколько имейлов, а вы их запишите. Да? Попробуем? Окей. Donc, Yacine, Y, A comme Anna, C comme Céline, I comme Igor, N comme Nina, E comme Eugène. Voilà. Point. Bellini, B comme Boris, E comme Eugène, L comme Laure, double L, I comme Igor, N comme Nina, I comme Igor, arrobase, yahoo.fr. Yahoo — это известный американский домен Yahoo, так? Французы произносят как Yahoo, потому что звук Х они произносить не умеют. Так, и второй коротенький имейл. N comme Nina, R comme Richard, O comme Olga, U comme Ursula, X comme Xavier. Arrobase gmail.com. Arrobase gmail.com. Voilà, жду от вас запись этих нескольких имейлов. Итак, повторим с вами еще раз местоимения и артикли. Да, мы помним, что во французском языке нельзя без артиклей. Если слово отвечает на вопрос «кто» и «что», то есть если оно является существительным, то ему в обязательном порядке нужен артикль. Договорились? Le numéro de téléphone. Номер телефона. Как сказать ваш номер телефона? Votre numéro de téléphone. Le numéro de téléphone. Как сказать мой номер телефона? Mon, потому что мужской род, да? Mon numéro de téléphone. А если у меня есть, например, le numéro de téléphone, но я хочу сказать, что у меня их много. То есть я говорю сначала les numéro de téléphone, используя артикль множественного числа, а потом уже артикль множественного числа могу заменить на местоимение множественного числа, которое выглядит как mes. Мои номера телефона. Mes numéros de téléphone sont. Мои номера телефонов есть. Mes numéros de téléphone. Соответственно, моя заменяет артикль la, mon, мой заменяет артикль le, mes, мои заменяет артикль les множественного числа.
votre, ваш, ваша здесь не различается по родам. Votre numéro de téléphone. И если множественное число, то будет vos. Если мы сразу спрашиваем у человека, какие ваши номера телефонов, quels sont vos numéros de téléphone, или какие ваши координаты, quels sont vos coordonnées. Voilà. Помним, что местоимения заменяют артикль. Никогда они не могут идти вместе, как в итальянском, например, да? Те, кто приходит после итальянского во французский, начинают это la mia casa, да? По-итальянски можно la и mia, etc. По-французски нет, да? Либо la, либо ma. Они, потому что взаимоисключающие. Окей. Вы перед собой видите карточку. Это карточка конкурса. Je concours. C'est un jeu concours. Мы сейчас проработаем с вами эту карточку, а потом я попрошу вас рассказать мне об этом конкурсе, да, довольно подробно. D'accord. Вверху вы видите значок TV5 Monde. TV5 Мир. Это французский канал. Там, кстати, есть специальная программа TV5 Monde Apprendre, где можно смотреть видео для уровней А1, А2 и практиковаться. Там есть очень интересные задания к различным уровням. Ссылочка будет в описании. Можете уже начать работать с уровнями А1. TV5 Monde. Paris. По-французски Париж будет Paris, как Пари на крыльях. Paris. Voilà. Je concours. Видим, что ю читается как concours, с на конце не читается. Je concours. Игра, конкурс. Je concours. Comment il s'appelle, ce jeu concours? Как называется этот конкурс? C'est quoi ce concours? Что это за конкурс? Paris, mon rêve. Париж – моя мечта. Слово «мечта» – le rêve мужского рода. Он как бы мечт. Мой мечт. Париж – мой мечт. Соответственно, поэтому выбираем местоимение mon. Paris – mon rêve. Et est-ce que Paris est ton rêve? Paris est ton rêve? Oui? Non? Можно сказать oui, Paris, mon rêve. Paris est mon rêve. Париж есть моя мечта. Дальше. Allez à Paris pour réaliser votre rêve. Как можем перевести? Allez – это поезжайте, поезжайте в Париж. Allez à Paris. Предлог «à» – это всегда направление. И зачем? Pourquoi? Зачем? Pourquoi? И нам говорят pour réaliser, чтобы реализовать votre rêve, чтобы реализовать вашу мечту. Прочтем вместе. Вместе. Allez à Paris pour réaliser votre rêve, чтобы реализовать вашу мечту. Alors, так кто же организует этот конкурс? L'émission. L'émission – это телепередача или радиопередача. L'émission называется «Rêve et réalité». Мечта и реальность. L'émission «Rêve et réalité» et Air Vacances. Air Vacances – это как Air France, только Air Vacances – какая-то туристическая фирма или авиакомпания. Donc, l'émission, вместе. L'émission Rêve et réalité et Air Vacances offre. Это глагол offrir. Дарить или предлагать. Он выглядит странно. Он оканчивается на «ir». Но спрягается как глагол первой группы. Offrir – но я дарю. J'offre – ты даришь. Tu offres – он дарит. Il offre – она дарит. Elle offre – мы дарим. Nous offrons – вы дарите. Vous offrez – они дарят. Ils offrent – они, девочки, дарят.
elles offrent. Alors, qu'est-ce qu'ils offrent? Что они дарят? Qu'est-ce qu'ils offrent? Посмотрим. Qu'est-ce qu'ils offrent? Ils offrent un voyage. Какое-то путешествие. Un voyage à Paris, в Париж, à Paris, pour 2 personnes. Ils offrent un voyage à Paris pour 2 personnes. Voilà, c'est très bien, c'est chouette. Donc, pour moi et mon mari, ma mère, mon ami, c'est très bien, un voyage à Paris pour 2 personnes. Oui? C'est super. Дальше, alors comment, как, берем как из comment tu t'appelles, comment participer au concours? Comment participer au concours? И нам отвечает, participer здесь инфинитив, участвовать в конкурсе. Participer au concours, c'est simple. Это просто. Participer au concours, c'est simple. Это есть просто. Ah bon? C'est simple. On va voir. Vous complétez. Это глагол compléter, заполнять. Глагол первой группы. Так же, как и participer. Participer. Je complète, tu complètes, il complète, elle complète, nous complétons. Vous complétez, il complète. Là, d'accord. Alors, participer au concours, c'est simple. Vous complétez et vous envoyez. Глагол envoyer, отправлять. J'envoie, tu envoies, il envoie. Вместе, вместе, elle envoie. Nous envoyons, vous envoyez, ils envoient. Отправлять. То есть вы заполняете и вы отправляете вместе. Vous complétez et vous envoyez le bulletin, не бюллетень, а le bulletin, le bulletin de participation. Здесь мы уже с вами знакомимся получше с французской фразой, да? Бюллетень кого, чего? Участия. Как нам связать эти два слова? Ведь participation это слово не изменишь, не прибавишь к нему русское окончание, да? У нас есть что-то, что участие, и там бюллетень для чего? Для участия. То есть мы меняем окончание, у нас все хорошо. Во французском же такого нету. Participation, он как бы всегда participation. Единственный способ связать слова — это предлоги. В данном случае de помогает сказать кого чего. Bulletin, бюллетень кого чего? Участие. Le bulletin de participation à TV5 Monde. То есть вы отправляете бюллетень участника, бюллетень de participation куда? А это всегда направление. А это всегда куда-то, кому-то, к чему-то. Это вот вы как бы коммуницируете с миром. А TV5 Monde. Voyage à Paris. Да? У нас сегодня 3 предлога появилось. А направление, à Paris, à TV5 Monde, pour, для, pour 2 personnes, voilà, pour réaliser votre rêve, для 2 человек, для того, чтобы реализовать мечту, и de, который означает у нас родительный падеж, кого чего, le numéro de téléphone, téléphone, номер телефона, le bulletin de participation. Это на самом деле такая важная вещь для того, чтобы чувствовать французскую фразу, потому что, слава богу, во французском мало предлогов, нет падежей, вообще кайф. Нужно только разобраться и почувствовать, как работают эти предлоги, какую функцию они выполняют, и все, пожалуйста, учите новые слова и просто складывайте их рядышком. Это круто. Это вам не русский язык, да, где ты не можешь взять и просто сложить слова рядом. Тебе нужно знать род, падеж, число, как это все будет изменяться и так далее. Французский здесь реально как лего просто. Иногда смычки ставите и все. Вообще, bienvenue, вам очень повезло, что вы взялись за французский. Из всех романских языков у нас есть, они похожи, да, романские языки: французский, испанский, итальянский, румынский, там, португальский. Но вообще, если вы хотите начать изучать романские языки, лучше всего заходить с французского, потому что он наиболее структурированный и потому что сложное произношение. То есть после французского произношения вы там к испанскому, к итальянскому адаптируетесь вот так, на 2 счета, просто за 1 день.
А после итальянского произношения к французскому практически дороги нет. Она очень сложная. И там после испанского также. То есть все рекомендуют начинать, да, вот путь европейских романских языков с французского. Поэтому, если это ваш первый романский язык, вам тоже очень повезло. Извините, лирическое отступление, но я часто так делаю на уроках. Мне кажется, это важно и интересно. Надеюсь. Voilà. Дальше. Тираж au sort. У нас есть слово тираж, да, вот в лотереях, тираж. А здесь тираж — это как бы вытягивать. Вытягивать au sort на удачу, на судьбу. Sort — это вообще рок, судьба, удача. Тираж au sort 15 janvier. Когда у них розыгрыш? Le tirage au sort, c'est quand? Когда? Ответь мне. Le 15 janvier. И внизу читаем приписочка. Vous gagnez. Вы выиграли. Да? Gagner. Выигрывать. Буква сочетания GN читается как ня. Ня-ня-ня. Как в имени Агнон, Агнес, ня. Гасконь, ня. Alors, gagner — это выигрывать и зарабатывать деньги. Je gagne, да, N и мягкий знак. Tu gagnes, il gagne, elle gagne, nous gagnons, vous gagnez, il gagne, elle gagne. Итак, они задают вопрос. Vous gagnez? Вы выигрываете? Тогда мы реализуем вашу мечту. Nous réalisons votre rêve. Мы реализуем вашу мечту. Глагол réaliser — исполнять, реализовывать. Je réalise, tu réalises, il réalise, elle réalise, nous réalisons, vous réalisez, il réalise, elle réalise. Вспоминаем наши старые добрые глаголы первой группы, которые мы уже все просто перфектно знаем. Окей, d'accord. Сейчас мы будем с вами слушать аудиозапись, где люди хотят поучаствовать в этом конкурсе, и они заполнят. Итак, сейчас я вас попрошу, прежде чем мы приступим к этому упражнению, вам нужно будет у себя в тетради или в блокноте сделать такую табличку. Первая колонка этой таблички будет называться prénom, имя, как зовут участника. Во второй колонке таблички вам нужно будет написать âge, возраст, какой возраст этого участника. В третьей колонке нужно будет написать profession, профессия, какая у него профессия. Profession. И в четвертой колонке нужно будет написать ville, город, и страну. Ville et pays. И в пятой колонке нужно будет написать rêve. Le rêve. Rêve, le rêve. Какая у этого участника мечта? Поехали. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, nous allons bientôt effectuer le tirage au sort. Услышали, да? Le tirage au sort. Ведущий объявляет, что сейчас будет розыгрыш. Nous avons 4 finalistes. Nous avons 4 finalistes. Ils sont au Canada, à Madagascar, au Sénégal et en Tunisie. Они в разных странах. Au Canada, Madagascar, au Sénégal et en Tunisie. Ils désirent venir à Paris. Ils désirent venir à Paris. Désir от глагола désirer, желают, очень сильно хотят. Ils désirent venir, прийти, venir à Paris, приехать в Париж даже. Ils ont un rêve. Écoutez-les. Ils ont un rêve. Ils ont un rêve. Что это за ont у нас такой? Ont — это глагол avoir. Ils ont un rêve. Первый. Je m'appelle Issa, je... Alors, что запишем в первую колонку? Запишем, как его зовут. D'accord. Je m'appelle Issa, j'ai 22 ans. Запишем, сколько ему лет. Encore une fois.
Écoutez. Je m'appelle Issa, j'ai 22 ans, je suis étudiant en journalisme. Profession. Je suis étudiant en journalisme. Je suis étudiant en journalisme. Какая у него профессия? Нужно будет выписать. J'habite au Sénégal et j'ai une passion. И où est-ce qu'il habite? Здесь хорошо было слышно. Дальше, как он рассказывает о своих хобби? Он говорит, Je suis étudiant en journalisme. J'habite au Sénégal et j'ai une passion, le... j'ai une passion. Он говорит, j'ai une passion. Я имею как бы увлечение. Вообще, une passion – это страсть, хобби. Но он говорит, это понятно в значении увлечения. Passion. Какая у него passion? Alors, qu'est-ce qu'on peut noter? J'habite au Sénégal et j'ai une passion, le cyclisme. Le cyclisme. Здесь я подскажу. Le cyclisme – это велоспорт. J'ai une passion. Et toi, tu as une passion? У тебя есть хобби, увлечение? Moi, j'ai une passion, la littérature. Et toi, tu as une passion? У тебя есть увлечение? Нужно ответить. Oui, j'ai une passion. Двоеточие. Послушаем мечту теперь его. Je voudrais voir l'arrivée du Tour de France sur les Champs-Élysées. Je voudrais, я хотел бы это, voir, увидеть. Je voudrais voir l'arrivée, прибытие, l'arrivée de Tour de France sur les Champs-Élysées. Здесь попробуйте сами разобраться. L'arrivée de Tour de France. Tour de France это связано с велоспортом. Погуглите, что такое Tour de France. Je voudrais voir l'arrivée de Tour de France sur les Champs-Élysées. Champs-Élysées, это должны знать все. Есть такая песенка Джо Дассена. О, Champs-Élysées, парам-пам-пам. О, Champs-Élysées, туру-ту-ту. Champs-Élysées. Тоже погуглите. И запишите это в мечту. Да? Rêve. Он говорит, je voudrais voir. Я хотела бы увидеть. Et toi, qu'est-ce que tu voudrais voir à Paris? Вопрос к тебе. Qu'est-ce que tu voudrais voir à Paris? Moi, je voudrais voir le Louvre, la Tour Eiffel. Et toi? Попробуй ответить прямо сейчас, чтобы попрактиковаться. Je voudrais voir. Я хотела бы увидеть. Или хотела бы увидеть в Париже. Да? Окей. Поедем дальше. Запиши этот ответ к себе. Je m'appelle Nora. Je m'appelle Nora. Записали. Je vis en Tunisie. Je vis en Tunisie. Je vis. Я живу. Это глагол vivre. Жить. Je vis. Это глагол третьей группы. Он немножко сложный для нас. Мы не будем брать его полностью пока. Je vis. Я живу. В данный момент. Je vis en Tunisie. Je suis tunisienne. Je suis tunisienne. J'ai 55 ans. J'ai 55 ans. Запишем в колонку âge. Je suis médecin. Je suis médecin. В колонку profession. Ma passion, c'est la peinture. Как красиво, да? Ma passion, c'est la peinture. Вспомним, что Иса говорил у нас j'ai une passion. Я имею как бы страсть, хобби, увлечение. А Нора просто говорит мое хобби. Ma passion, c'est la peinture. Мое хобби – это la peinture. Живопись. Ma passion, c'est la peinture. Et quelle est ta passion? Попробуй теперь через эту конструкцию сказать. Quelle est ta passion? Какая твоя страсть? Ma passion, c'est la или le. Qu'est-ce que tu aimes? Ma passion, c'est la littérature. Да, я скажу про себя. Мечта Норы. Et j'ai un rêve. Et j'ai un rêve. У меня есть мечта. Et j'ai un rêve. То есть я имею мечту. По-французски у меня есть. Это будет я имею. J'ai un rêve. Visiter les musées de Paris. Le Louvre et tous les autres. Запишем в колонку rêve. J'ai un rêve.
visiter les musées de Paris, le Louvre et tous les autres. Moi aussi, j'ai un rêve visiter les musées de Paris. Et toi? Tu as un rêve? У тебя есть мечта? Tu as un rêve? Qu'est-ce que... Moi? Oui, j'ai un rêve. Visiter les musées de Paris. Oui, pourquoi pas? D'accord. Moi, c'est Tom. Moi, c'est Tom. Чисто такой английский, мне кажется, вариант. Me, it's Tom. Я, moi, c'est Tom. Je suis né aux États-Unis, mais je vis à Madagascar. Je vis à Madagascar. J'ai 31 ans et J'ai 31 ans. Записали в колонку âge. je travaille dans un bar. Это сложно. Je travaille dans Je travaille dans un bar. Отдельно. Je travaille dans un bar. То есть попробуйте понять, какая у него профессия. Если человек про себя говорит, je travaille dans un bar. J'adore la musique. J'adore la musique. Oui, moi aussi. Et toi? Tu adores la musique? Tu adores la musique? Toutes les musiques, Toutes les musiques. le rock, la techno, le rap. Mon rêve, Mon rêve. Моя мечта. Mon rêve. c'est d'aller à Paris pour la fête de la musique le 20. Oh, c'est un peu difficile pour nous. Немножко сложно. Пробуем послушать без перерывов. Les musiques, le rock, la techno, le rap. Mon rêve, c'est d'aller à Paris pour la fête de la musique le 21 juin. Vous слышали musique, vous слышали juin. Mon rêve, c'est d'aller à Paris. Если мы хотим какой-то глагол сказать, моя мечта – это поехать в Париж. Mon rêve, c'est d'aller à Paris. Обязательно под предлог de. Pour, да, дальше pourquoi. Нужно попытаться понять, pourquoi Tom rêve d'aller à Paris. Mon rêve, c'est d'aller à Paris pour la fête de la musique le 21 juin. Mon rêve, c'est d'aller à Paris pour la fête de la musique le 21 juin. Погуглите тоже. Это la fête de la musique. Совсем недавно он был. La fête de la musique. Ok. Et ton rêve, c'est d'aller à Paris? А твоя мечта — это поехать в Париж? Et ton rêve, c'est d'aller à Paris? Попробуем ответить сразу, попрактиковаться. Дальше. Je m'appelle Céline. Ok, je m'appelle Céline. Все понятно. Записали к себе первую колоночку. J'ai 24 ans. J'ai 24 ans. Записали в колоночку âge. J'habite à Québec, au Canada. J'habite au Canada, à Québec, au Canada. Записали ville, pays, да, где она живет. Je suis étudiante en architecture. Je suis étudiante en architecture. Записали ее профессию. Или пока ее статус, да? Работает она или учится на архитектора. Je rêve de passer le 14 juillet à Paris. Je rêve de passer le 14 juillet à Paris. Je rêve de. Если мы хотим сказать «я мечтаю что-то сделать», то после глагола rêver, мечтать, мы поставим предлог de. Я мечтаю как бы что-то сделать. Je rêve de passer le 14 juillet à Paris. Je rêve de visiter le Louvre et les musées de Paris. 14 juillet. Попробуйте понять, что же это такое за 14 juillet, почему это так важно для Франции. Pourquoi elle rêve de visiter Paris? Почему она хочет туда именно 14 juillet? Просто в Google бейте 14 juillet Paris, все поймете. De passer le 14 juillet à Paris. De passer le 14, passer, провести, да? Pour voir le feu d'artifice de la... Pour voir, уже это у нас было в циклизме, да? Pour voir, чтобы увидеть. И что же она хочет увидеть там? Je rêve de passer le 14 juillet à Paris pour voir le feu d'artifice de la Tour Eiffel. Pour voir le feu d'artifice de la Tour Eiffel. Не пугаемся, что нам здесь понятно. La Tour Eiffel, Эйфелева башня. Pour voir le feu d'artifice de la Tour Eiffel. Feu d'artifice. Feu – это огонь. Artifice, как artificial, artificial, искусственный. Искусственный огонь – это фейерверк.
pour voir le feu d'артифиce de la Tour Eiffel, чтобы увидеть фейерверки вокруг как бы Эйфелевой башни le 14 juillet. Записали это в rêve Céline. Voilà, d'accord. Окей. Дальше давайте разберемся с предлогами немножечко. Мы уже помним, что со странами мы используем предлог en. J'habite en Russie, je vis en France. Со странами женского рода мы всегда будем использовать en. Как мы поймем, какая страна женского рода, какая страна не женского рода? Очень просто. Если она заканчивается на «э», Тунизия, там видите «э», la Tunisie, France, Russie. Если там есть «э» на конце, то она будет женского рода. И чтобы в нее поехать или сказать, что мы в ней проживаем, мы всегда будем использовать en. Для всех остальных стран у нас будет мужской род. О, Канада. В Канаде она заканчивается на «а». А есть еще множественное число. Как правило, используется только со штатами. Ну так, если очень часто. Aux États-Unis. Aux États-Unis. В Соединенных Штатах Америки, потому что это les États-Unis. Но в основном они все на «en». Je vis, j'habite, en, etc. Maintenant, j'ai une question pour toi. У меня есть вопрос. Qui gagne ce concours? Qui это кто? Да, qui кто? Qui gagne ce concours? Попробуй написать ответ сейчас, вот посмотреть на всех этих участников и предположить, кто выиграет в конкурсе. Qui gagne ce concours? Послушать финальную запись. И нужно будет мне потом рассказать, мне ответить, кто выиграл и как ты думаешь, почему. Предположить. Désolée, j'ai des problèmes avec mon ordinateur. Voilà. Activité 8. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, le grand moment est venu. Le grand moment est venu. Большой момент настал. Le tirage au sort. Tirage au sort. Розыгрыш. Qui va à Paris? Qui va à Paris? Кто едет в Париж? Итак, qui va à Paris? Qui va à Paris? Et voilà. Elle est jeune, elle a 24 ans, elle vit au Canada, elle étudie l'architecture. Elle désire aller à Paris le 14 juillet. Elle rêve de voir le feu d'artifice de la Tour Eiffel. Bravo! Браво! Vous avez gagné! Браво, вы avez gagné! Voilà. Итак, в домашнем задании нужно будет мне рассказать, кто же выиграл, кого нам описал сейчас ведущий, зачем она поедет в Париж и почему, как ты думаешь, выиграла она. Pourquoi? Или он. Неизвестно, да? А нет, эль, там сказано, она. Voilà, d'accord. И, конечно же, я попрошу тебя поучаствовать в этом конкурсе, заполнить формуляр этого jeu concours, точно так же, как участники, с которыми мы только что познакомились. Продолжение домашнего задания жди в PDF-файле. Мы закончили первый юнит, мы закончили первую ступенечку. На 5-м уроке мы уже начнем вторую ступенечку и подведем итог тому, что мы уже прошли, и попытаемся выполнить тест, часть теста в формате DELF A1. Voilà. Чао-чао. До встречи.